Друзья, приветствую вас в финальном видео нашего мини-курса по продажам для начинающих коучей и психологов. Вы прошли достаточно долгий путь, научились создавать первое впечатление, задавать правильные вопросы и работать с возражениями. А если вы пропустили первое видео этого мини-курса, смотрите их по ссылочке в описании. Ну, а сегодня мы разберем, как сделать последний шаг и перевести «может быть» в уверенное «да». Многие из вас, возможно, замечали, что клиенты часто говорят: «Я подумаю», или «мне нужно время», или просто пропадают после первой встречи. Ребят, не расценивайте это как отказ. Это, не совсем отказ, это скорее недоработка в завершении контракта. Человек действительно ушел подумать и принять решение. Возможно, он будет принимать решение еще год, несколько лет и так далее. Но он пошел думать. Он не сказал вам нет. А сегодня я покажу вам алгоритм, который поможет уверенно закрывать переговоры с результатом. Почему важно правильно завершать первую встречу? Завершение первой встречи – это момент истины. Почему? Потому что именно здесь вы помогаете клиенту перейти от размышлений к реальным действиям. Если вы не доведете этот процесс до конца, клиент может упустить шанс изменить свою жизнь к лучшему, а вы потеряете возможность реализовать свои знания и опыт. И помните, завершение контракта – это не давление, это помощь. Ведь вы помогаете клиенту сделать осознанный выбор, который принесет ему пользу. Когда вы будете думать об этом моменте, о завершении контракта именно так, вы удивитесь, насколько это сильно повлияет на ваши отношения с вашими потенциальными клиентами. Просто попробуйте. Что вам терять-то? Давайте поговорим о том, как заключать сделку. Сейчас мы разберем с вами пошаговый алгоритм. Итак, первый шаг. Подведите итоги встречи. Второй. Развейте сомнения с помощью ценности. О ценностях мы поговорили, но поговорим еще здесь подробнее. Уточните готовность клиента. Расскажите о следующем шаге и используйте технику альтернативного выбора. Это не обязательно, но иногда очень пригождается. Об этом поговорим далее. Завершите контракт уверенно. А теперь о каждом шаге поговорим детально. Итак, как подводить итоги встречи? Что делать? Когда клиент сказал все, что хотел, а вы обсудили ключевые моменты, нужно подвести итоги. Как это может выглядеть? Итак, мы обсудили, что вы хотите уменьшить стресс и восстановить баланс в жизни. Вы упомянули, что это влияет на ваши отношения и работу. И вам важно решить эту проблему сейчас, верно? Почему важно это сделать? Таким образом, вы подтверждаете, что правильно поняли клиента. Подведение итогов помогает клиенту почувствовать себя понятым и готовит его к следующему шагу. И не только понятым, но еще и услышанным. Второй шаг. Развейте сомнения с помощью ценности. Что нужно делать? Если клиент колеблется, покажите ему, как именно ваше предложение решает его главную проблему. Разберем пример. Вы сказали, что чувствуете, как стресс разрушает ваши отношения. Работая со мной, вы сможете не только снизить стресс, но и улучшить вашу жизнь в целом. Представьте, как изменится ваше самочувствие, когда проблема будет решена. Почему это важно? Когда клиент видит, что ваше предложение решает именно его боль, это укрепляет уверенность в правильности его выбора и помогает клиенту сфокусироваться на результате. Понимаете? Очень важно, чтобы клиент фокусировался на результате. Шаг номер 3. Уточните готовность клиента. Что делать? Задайте прямой вопрос, чтобы понять, насколько клиент готов двигаться дальше. Например, как вы думаете, готовы ли вы сейчас начать решать эту проблему вместе со мной? Или, как вариант,
Как вам кажется, если мы начнем сейчас, что поможет вам достичь того, что вы хотите? Как вы заметили, в обоих случаях, в обоих вопросах есть решение, которое подразумевает ваше участие. Это не просто так. Почему это важно? Это дает вам сигнал о настроении клиента. Он либо готов, либо озвучит свои сомнения. На такой вопрос клиент действительно либо озвучит сомнения, либо он скажет, что да, он готов. Но если он скажет, что он готов, он подтвердит вам не только первую часть, что он готов решать эту задачу, он подтвердит вам и вторую часть вашего вопроса, что он готов решать эту задачу именно с вами или достигать цель именно с вами. 4-й шаг. Расскажите о следующем шаге. Что делать? Объясните клиенту, как будет выглядеть работа, если он скажет «да». Например, после оплаты мы договоримся о первом сеансе, на котором составим план работы. Вам удобно начать на этой неделе? Почему это важно? Таким образом, клиент видит четкий план и понимает, что решение начать – это просто и понятно. То есть от него требуется 2 шага. Сделать предоплату и договориться о первом сеансе. Наверняка вы заметили, что после того, как вы рассказали о следующем шаге, в конце этой реплики был еще вопрос. Вам удобно начать на этой неделе? Этот вопрос здесь не просто так. Он побуждает клиента к осознанию, готов ли он вообще начать работу с вами или нет. 5-й шаг. Используйте технику альтернативного выбора. Этот шаг не обязателен, если ваши предыдущие шаги привели к уверенному «да» клиента. Но если клиент все еще колеблется, все еще сомневается и не дает четкого согласия, тогда можно использовать эту технику. Что делать? Если клиент все еще сомневается, то предложите ему выбор, чтобы он не чувствовал давления. Как этот выбор может выглядеть? Вот пример. Мы можем начать с короткого пробного курса из 3 сессий или сразу запланировать полноценную программу. Какой вариант вам подходит больше? Почему это работает? Клиент чувствует контроль над ситуацией, но его выбор в любом случае приводит к работе с вами. Некоторые из вас могут сказать, что это не совсем этично так предлагать клиенту работу. Но я вам хочу сказать, что в этом нет ничего неэтичного, потому что клиент, который действительно не готов работать с вами, вы просто с ним не дойдете до этого этапа. У клиента есть какие-то сомнения, которые его еще шатают, да, в принятии решения. Но это не значит, что он не хочет работать с вами. И когда вы даете ему вариант попробовать по чуть-чуть, по кусочкам, это очень этичный вариант. Именно как можно предложить ему работу, чтобы он не переживал за то, что он сделает неверный выбор. Потому что некоторые клиенты думают, что если они выберут одного специалиста, то это как жениться на всю жизнь теперь и никуда не убежать. И для них очень важно, чтобы у них была возможность быстро закончить эти отношения, если они им не понравятся. Поэтому здесь нет ничего неэтичного. И 6-й шаг. Завершите контракт уверенно. Что это значит? Что нужно делать? Когда клиент соглашается, вам очень важно подтвердить его выбор уверенно и обсудить организационные моменты. Как это выглядит? Это отличный выбор. И я рада, что мы начнем работать над этим вместе. Давайте сразу договоримся о времени первой рабочей встречи, и я отправлю вам все детали. Почему это работает? Когда вы уверенно завершаете контракт, это помогает клиенту почувствовать, что его выбор был правильным. И устраняет, какие-то, может быть, сомнения на краю его сознания. Также это создает ощущение завершенности и готовности к следующему шагу, а именно к работе с вами. А сейчас я хотела бы обсудить с вами несколько советов
по работе с отказами. Потому что какими бы вы гениальными коучами, психологами бы ни были, какими бы вы не обладали бы потрясающими способностями и возможностями, как бы вы виртуозно не продавали, вы в любом случае можете столкнуться с отказом. И это нормально, просто примите этот факт. Давайте теперь поговорим, как работать с отказами. Это крайне важно. Первое. Реагируйте на отказы спокойно. Уточняйте детали. Оставьте после себя позитивное впечатление. А теперь подробнее. Почему стоит реагировать на отказы спокойно? Если клиент говорит «нет», не надо принимать это на свой счет. Чаще всего это не окончательный отказ, а сигнал о том, что он еще не готов. Клиенту может мешать что-то за пределами ваших способностей и возможностей. Просто у него есть некие обстоятельства, которые он не может перешагнуть. И в силу которых он не может сказать вам «да». А также есть какие-то обстоятельства, которые он, скорее всего, не может с вами обсуждать. Просто примите это как факт и будьте спокойны. Все в порядке. С вами все хорошо. Вы молодцы. Уточняйте детали. Например, можно спросить, а что помогло бы вам принять это решение? Это покажет вашу заинтересованность в клиенте, а не только в контракте. То есть вы акцентируете в этом вопросе на том, что у клиента есть что-то, что может помочь ему принять решение. И причем решение принять не о том, чтобы с вами начать работу, а начать двигаться к своей цели. Здесь может быть такой вопрос не очень понятно, что именно об этом, но вы можете развернуть его, например, что помогло бы вам помочь принять решение, начать двигаться к вашей цели с моей помощью. Как-то так. То есть попробуйте сами покрутить еще этот вопрос. Оставьте позитивное впечатление. Знаете, крайне важно, чтобы когда клиент говорит вам «нет», вы после себя все равно оставляли хорошее впечатление, доброжелательное, чтобы у вас не менялось лицо от того, что клиент сказал вам «нет», чтобы вы не становились сразу там с таким лицом, как будто бы он вам, не знаю, на ногу наступил. Всегда завершайте разговор с благодарностью и открытостью. Если вы решите вернуться к этой теме, я буду рад помочь вам в будущем. Почему это важно? Вы не представляете, сколько людей возвращается к вам, если вы их спокойно отпустили. Потому что для некоторых людей иногда сам факт того, что их легко отпускают, является тем фактором, который влияет на их выбор вас как специалиста. Это такой вот парадокс, но, тем не менее, так оно работает. Просто примите, что это еще один маленький последний экзамен. Что вы будете делать, когда клиент скажет вам «нет»? Вот. Сегодня вы узнали, как завершать переговоры и переводить, может быть, в уверенное «да». Но настоящий успех в продажах – это реальная практика. Каждый клиент, как и каждый специалист, уникальный. И вам, как специалисту, нужны ваши собственные техники продаж, которые подойдут именно вам, как уникальной личности. А сейчас минутка рекламы. Хотите посмотреть мастер-класс, где я буду тренировать реального действующего коуча, как продавать его новые услуги? Тогда проходите на бонусное видео по ссылке в описании. Если же вы сами хотите прокачать свои навыки продаж на новый уровень и получить индивидуальные советы или поддержку, то я также приглашаю вас на мой индивидуальный тренинг по продажам для психологов и коучей. Что это такое? Это практический формат работы, где я с вами 1 на 1 в течение часа разбираю ваши кейсы. И мы отрабатываем ваши индивидуальные навыки продаж в формате «Вы специалист, а я ваш клиент», который дает вам обратную связь прямо в моменте. Тренинг будет очень важен для вас, если вы хотите уверенно заключать контракт с вашими потенциальными клиентами. Если вы не знаете, где вы проваливаете встречу, то этот тренинг именно для вас.
Все подробности вы можете узнать по ссылке в описании к этому видео. Переходите, читайте, смотрите, и если чувствуете, что готовы улучшить свои навыки продаж, оставляйте заявку, я вас жду. Друзья, вот и подошел к концу наш мини-курс. Я надеюсь, что вы нашли для себя много полезного и уже готовы применять эти знания на практике. Помните, продажи это не просто техника, это умение помочь вашим клиентам сделать шаг к их лучшей жизни. Если этот курс был для вас полезен, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь этим видео с коллегами. А если вы хотите больше, переходите по ссылке в описании и записывайтесь на мой тренинг. Друзья, а сейчас я хотела бы поблагодарить всех тех, кто был со мной на протяжении всего этого курса. Спасибо вам за ваши реакции, ваши комментарии. Это было для меня бесконечно ценно. Благодарю вас. До встречи на тренинге или в следующих видео на моем канале. Пусть каждая встреча с новым клиентом завершится успешным контрактом и открытием новых возможностей для вашего совместного роста. Пока!